Здравствуйте. Обращался к разным поставщикам, но, получается, самое выгодное предложение было у Прохаджана. Он предложил стоимость. Даже с учетом, что машина приобреталась в кредит, стоимость не менялась. Это у некоторых именитых продавцов в Алмате. Если ты за наличкой берешь одна цена, если ты берешь кредит, то другая цена. Но у Прохаджана цена была одна. Поэтому выбор остановился на нем. Спасибо. Очень даже сначала говорили, месяц надо ждать, так как машина была не на Харгосе, но каким-то чудом очень быстро Прохаджан практически за 2 недели машину привез, быстро ее растаможил, все оформил. Все очень хорошо. Спасибо. Цена была хорошая. Очень довольны покупкой.